Видео для тех, кто не может победить стук на передней подвеске. Все думают аморты, солдатики, нижние шаровые, еще что-то, может что-то по кузову. Это все болезнь вот в этой опорке, которую немножко нужно модернизировать. Как говорится, убрать заводской брак, недочет, кто как угодно, неважно. Вынимается вот этот подшипник. Вся конструкция держится, передняя морда на левом и правом подшипнике, радиальном. Он не рассчитан на эту нагрузку. Здесь осевая нагрузка, здесь просто должен быть упорный подшипник. Опорный, упорный, кому как нравится. Покупается вот такой. Ой, сейчас, секунду. Вот такой Honda Fit Jazz. Здесь вот такой вот выступ. Вот такой выступ. Вот здесь вот торчит. Вот, миллиметров 5. Можно, конечно, в чашке под него дырку сделать, но пластик легче сточить. Центр не потеряет. Центруется вот здесь отверстие. Идеально на Бельштайн, либо, неважно, Каяба у вас. Он идеально вот здесь центруется. Короче, весь грохот заключается в том подшипнике. Опору поменяешь до первого лежачего полицейского. Этот подшипник начинает люфтить. Он тут завальцован, развальцовывается, вваривается шайба. Короче, он выпрессовывается, выкидывается. Вот тут шайба. Диаметр отверстия тоже должен быть высверлен идеально под резьбу. Вот так вот. Сейчас так. Вот эта опорка, пружина, соответственно. Пардон. Пыльник вот здесь. Здесь пыльник, пружина, все это на зажимных скобах, не скобах, то как. Короче, где этот подшипник? Ставится подшипник. Здесь как бы люфт. Сейчас покажу. Так. Желательно покрасить вот это, потому что будет ржаветь. Не суть. Здесь все, вот это тут родная шайба идет между чашкой и опорой. Шайба, она выкидывается, соответственно. Здесь площадка, в принципе, ровная. Это сейчас грязь, пыль. Одевается. И так. Оп. Закручивается. Получается, опора относительно штока становится неподвижной, не вращается при повороте колеса. Сейчас, секунду. Вот затянул. Нет, не затянул. Подождем. Пластиковое кольцо. С гайки. Кольцо от руки. Короче, вот затягивается. И поворачиваться будет поворачиваться вместе со штоком будет. Теперь здесь, который подшипник радиальный, он не предусмотрен, конструкция здесь. Это заводское упущение. Теперь чашка, она свободная.
Все говорят, раздавит подшипник, раздавит подшипник. У него есть ход, ну, для того, чтобы было вращение. Пружина, эта конструкция, подшипник фитовский поджимает. И все, и тишина, наслаждаетесь тишиной.